Сбивают из досок столы во дворе, пока не накрыли, стучат в домино. Дни в мае длиннее, ночей в декабре, и тянется время, но все решено. Уже довоенные лампы горят в пол накала, из окон на пленных глазела Москва свысока, а где-то солдатиков в сердце осколком толкала, а где-то разведчикам надо добыть языка. Вот уже обновляют знамена и строят в колонны, и булыжник на площади чист, как паркет на полу, а все же на запад идут, и идут, и идут батальоны, и над похоронкой заходятся бабы в тылу, не выпита всласть родниковой воды, не куплено впрок обручальных колец, все смыло потоком народной беды, которой приходит конец. Наконец! Со стекол содрали кресты из полосок бумаги, и шторы долой, затемнение уже ни к чему, а где-нибудь спирт раздают перед боем из фляги, он все выгоняет, и холод, и страх, и чуму. Вот уже очищают от копоти свечек иконы, а душа и уста и молитвы творят, и стихи. Но с красным крестом все идут, и идут, и идут эшелоны, а вроде по сводкам потери не так велики. Уже зацветают повсюду сады, и землю прогрело, и воду во рвах, и скоро награда за ратные труды, подушка из свежей травы в головах. Уже не маячат над городом аэростаты, замолкли сирены, готовясь победу трубить, но ротные все-таки выйти успеют в комбаты, которого все еще запросто могут убить. Вот уже зазвучали трофейные аккордеоны, вот и клятвы слышны жить, и согласие любви без долгов. И все же на запад идут, и идут, и идут эшелоны, и нам показалось, почти не осталось врагов, почти не осталось врагов, показалось.